Прошлое Шейлы пахло дешевым парфюмом, пролитым на ковры шампанским, застарелым страхом и фотовспышками, которые на мгновение выжигали глаза, оставляя после себя лишь плывущие слепые пятна. Ей едва исполнился год, возраст, когда пушистый львенок превращается в грациозного сильного подростка, готового учиться охоте в бескрайней саванне. Но вместо африканских просторов ее миром были душные залы техасских развлекательных центров, шумные загородные дома и банкетные залы. Ее таскали со свадьбы на свадьбу, с одного детского дня рождения на другой. Маленькие дети плакали от страха и дергали ее за уши. Нетрезвые взрослые хватали за лапы, пытаясь сделать удачный кадр для социальных сетей. А хозяева лишь сильнее натягивали короткий поводок, если молодая львица пыталась зарычать или спрятаться. Для них она была не живым существом, а экзотическим реквизитом, машиной для генерации быстрых и легких долларов. В соседнем отсеке того же техасского коммерческого питомника жил лев по имени Кан. Он был старше Шейлы, ему уже исполнилось 6 лет. Его судьба была точно такой же, но бремя жестокости он нес гораздо дольше. Годы эксплуатации на изнурительных фотосессиях и праздниках превратили некогда могучего хищника в живой скелет. Из-за катастрофической нехватки кальция, витаминов и нормального мяса его кости начали медленно и мучительно разрушаться. Каждое движение причиняло Кану невыносимую боль. Его лапы деформировались, и ходить с каждым месяцем становилось все труднее. Когда праздники заканчивались и гасли огни, Кана запирали в тесный зловонный вольер, где нельзя было даже толком развернуться. Одиночество, замкнутое пространство и постоянная ноющая боль доводили льва до безумия. В состоянии глубочайшего стресса он часами кружился на месте и грыз собственный хвост, раздирая кожу и хрящи до крови, пока конец хвоста не превратился в сплошную воспаленную рану. Хозяева не обращали на это никакого внимания. Пока лев мог стоять на лапах и скалить зубы по команде, их все устраивало. Но наступил день, когда тела животных окончательно сдались. Кан больше не мог балансировать на тумбах и эффектно позировать, а Шейла начала угасать на глазах, отказываясь от еды и слабея с каждым часом. Бизнесмены, зарабатывавшие на них, не собирались тратить деньги на дорогостоящих ветеринаров. Животные, переставшие приносить доход, мгновенно превратились в обузу. Как позже вспоминала Вики Кихи, основательница Центра спасения и образования дикой природы Insync Exotics, этих львов просто отбросили в сторону, заперев в темных углах без еды и должного ухода, предоставив их самим себе. О них полностью забыли, ожидая, пока смерть спишет эти отработанные активы. Первым из этого ада в 2009 году вырвался Кан. После многочисленных жалоб зоозащитников Министерство сельского хозяйства США, USDA, провело инспекцию и конфисковало льва. Когда изможденного хищника привезли в приют Insync Exotics в Техасе, сотрудники были потрясены его физическим состоянием. Изуродованный хвост, искривленные суставы, жуткая худоба. Однако, вопреки ожиданиям, Кан не проявил агрессии к людям. Его измученная душа удивительным образом сохранила дружелюбие. Он словно сразу понял, что эти новые люди в зеленой форме принесли ему спасение. Кан с поразительной скоростью начал приспосабливаться к просторному вольеру, свежему воздуху и регулярному питанию, хотя его походка навсегда осталась тяжелой и немного неуклюжей. Шейлу конфисковали из того же техасского учреждения лишь через несколько месяцев, в июле следующего года, и ее состояние было намного страшнее. Когда волонтеры приюта впервые увидели львицу, им показалось, что они забирают труп. В свои 15 месяцев она весила чуть больше крупной собаки. Шейла была настолько слаба, что не могла не то что ходить,
Она не находила в себе сил даже приподнять голову, чтобы полакать воду из миски, которую волонтеры придвигали к самому ее носу. Ее тело непрерывно содрогалось от рвоты, шерсть свалялась, а в глазах не осталось даже намека на жизнь. Представители USDA, привыкшие ко многим ужасам, прямо заявили Вики Кихи, что львицу придется подвергнуть эвтаназии, так как ее повреждения и истощение казались несовместимыми с жизнью. Но Вики отказалась подписывать смертный приговор. Для нее и ее команды началась круглосуточная отчаянная битва за жизнь Шейлы. Первые 2 недели напоминали непрекращающийся кошмар. Львица полностью отказывалась от пищи, ее организм отторгал все, что в него попадало. Тогда Вики Кихи пошла на огромный риск. Она часами сидела в клетке рядом с умирающим хищником, вручную скатывала небольшие шарики из свежего мясного фарша и осторожно, но настойчиво проталкивала их пальцами глубоко в горло Шейлы, заставляя срабатывать глотательный рефлекс. Любое дикое животное в такой ситуации могло откусить человеку руку, но Шейла лишь едва заметно прикрывала глаза, чувствуя, что это ее единственный шанс зацепиться за этот мир. Вскоре пришли результаты расширенных анализов крови, которые открыли страшную правду. Помимо крайнего истощения, Шейла была тяжело заражена токсоплазмозом. Этот паразит поразил ее нервную систему, вызвав сильнейшую мышечную слабость, потерю аппетита и постоянную тошноту. Получив диагноз, ветеринары приюта немедленно скорректировали лечение, начав агрессивную терапию антибиотиками. И чудо произошло. К концу 4-й недели интенсивного ухода Шейла впервые самостоятельно подняла голову и посмотрела на Вики осмысленным взглядом. Еще через несколько дней она сделала свои первые шаги на тонких, дрожащих лапах. Процесс реабилитации был долгим, но шаг за шагом молодая львица возвращала себе силу, ее шерсть начала лосниться, а в движениях появилась природная кошачья грация. Пока Шейла восстанавливалась в своем закрытом медицинском блоке, за сетчатой стеной соседнего вольера за ней внимательно наблюдал Кан. Большой лев, который к тому времени уже обзавелся роскошной темной гривой и набрал здоровый вес, часами сидел у самой границы своей территории. В его взгляде не было охотничьего азарта или злости. Он смотрел на Шейлу с удивительным, почти осознанным пониманием. Они оба прошли через одни и те же клетки, помнили одни и те же грубые руки и те же фотовспышки. Взаимное притяжение между ними стало очевидным, когда Шейлу начали выпускать на прогулки в общий разделительный коридор. Как только она приближалась к сетке Кана, огромный лев преображался. Он начинал ласково фыркать, тереться головой о металлические ячейки и ходить взад-вперед, приглашая ее к игре. Шейла, которая до этого дичилась других животных, отвечала ему взаимностью, робко прижимаясь к перегородке с другой стороны. Видя эту невероятную ментальную связь двух искалеченных существ, руководство Insync Exotics приняло решение, которое навсегда изменило их жизни. После того, как ветеринары дали официальное заключение, что Шейла полностью здорова и инфекция побеждена, сотрудники открыли проход между их вольерами. Волонтеры замерли у ограждений, готовые в любой момент вмешаться, ведь объединение взрослых хищников — это всегда огромный риск. Но то, что произошло дальше, заставило многих из них прослезиться. Кан медленно, с достоинством подошел к Шейле, которая замерла в ожидании. Он не пытался проявить силу или доказать свое превосходство. Лев просто опустил голову и нежно лизнул ее в нос, а затем прижался своей огромной гривой к ее хрупкому плечу. Шейла в ответ издала громкий, вибрирующий звук, похожий на раскатистое мурчание, и уткнулась мордой в его шею. С этого самого мгновения они стали абсолютно неразлучны, словно 2 половинки одного целого, которые шторм, наконец, прибил к общему безопасному берегу.
Кан взял на себя роль верного рыцаря и защитника. Он, переживший столько боли от людей, теперь ревностно охранял покой своей подруги. Стоило ветеринарам или незнакомым посетителям подойти чуть ближе к ограде, как Кан немедленно вставал между ними и Шейлой, закрывая ее своим телом и тихо, предупреждающе рыча, давая понять, что больше никто и никогда не посмеет причинить ей вред. Шейла же, напротив, вернула Кану ту легкость и радость жизни, которую у него отобрали в техасских клетках. Она расшевелила стареющего льва, вовлекая его в веселые игры с большими пластиковыми бочками и мечами. Они вместе грелись на теплом солнце, спали, тесно прижавшись друг к другу и переплетя хвосты, и вместе разделяли каждый день своей новой, свободной жизни. Их спасение из рук жестоких владельцев было делом человеческим, но их настоящее, глубокое исцеление от душевных ран стало возможным только благодаря той преданности и любви, которую они нашли друг в друге за сеткой приюта InSync Exotics.